Мультяшки-одевашки. Здравствуйте, ребята! Это секретный штаб супергероев. А это чудо-мальчик Робин, помощник Бэтмена. Сегодня ему предстоит помешать коварным планам женщины-кошки. Похоже, женщина-кошка задумала что-то плохое, но я ей помешаю. Сейчас будет весело. О, Робин, лови мороженку. Ой, ладно, мне пора. Ты куда? А ну стой! Все равно от меня ты никуда не денешься. Мяу. Ты уверен? Сначала догони. А ну стой, кому говорят? Это мне пригодится. Ай! Кто здесь столбов наставил? Ну что, никак не можешь догнать маленькую бедненькую кошечку? Бедную? Ты же вредная хулиганка! И за свои поступки ответишь! Ну да, мяу, помечтай. Ну, теперь держись. Главное, хорошо прицелиться. Получила по своему хвостику? Держи еще! О нет, моя машина. Я уже придумал тебе наказание. Приберись на улицах. А я потом проверю порядок. Ребята, вы только что увидели, как Робин борется с нарушителями порядка. А теперь Робин нам проведет экскурсию по секретному штабу супергероев. Ребята, это комната отдыха. Здесь можно посмотреть киношку и похрустеть попкорном. Вкуснятина! А это бассейн с шариками. Поехали дальше. А это комната развлечений. Здесь есть тренажер. И мой любимый танцпол с диско-шаром. Я очень люблю танцевать. Теперь я с вами прощаюсь. До новых встреч! Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые мультики.